Как тяжело порой благодарить. Я очень часто думала об этом, когда не слышно рядом Господа шаги, и из-за туч совсем не видно света. Как тяжело порой простить того, кто постоянно тебя ранит. Как тяжело врагов своих любить, в минуты скорби Иисуса славить. Как тяжело порой забыть о том, как ты поверил, а тебя предали. Как тяжело бывает все это забыть и навсегда оставить. А я хочу учиться, и пусть мне будет вовсе нелегко. И навсегда хочу я измениться, я хочу ближе познакомиться с тобой. Мой Иисус, тебя так сильно били земные муки, с теми не сравнить. В тяжелые минуты все друзья забыли, а ты их дальше продолжал любить. Ты меня хочешь научить тому же, а я так часто возмущаюсь и ропщу. Не просто все свое оставить в прошлом и без остатка жизнь отдать Христу. Но ты все видишь, Бог, а нас все знаешь. Сверх сил нам испытаний не даешь. И что бы ни случилось, не бросаешь. Ты Бог великий, любящий, живой. Аминь.